В Советском Союзе вместо салюта Черемша чихал искрами, и все небо горело. Пороха нет, зато уран в желудке. Петрович кричит: «Черемша, давай, праздник!» Черемша зажмурился, чихнул, искры взлетели на полметра. Пойдем. Слабо. Черемша взял разгон, чихнул 3 раза подряд. Небо озарилось, шлакоблоки засветились. Теща учила: главное, не чихать в сторону дома, а то крышу спалишь. Семка попробовал чихнуть слюной, но от него только мокро. Экономия на пиротехнике и на фейерверках. Делали все шумно, быстро, с искрами. Соседи думали: война началась, а это наш лев отмечает день шлакоблока.